последнее время на территории Украины участились инциденты с задержанием транспортных средств вооруженными группами лиц, не представляющими органы правопорядка, зафиксированные случаи грабежей, уничтожения документов и удостоверений личности. Нередки случаи, когда украинские пограничники высаживают приднестровцев, обладающих паспортами Российской Федерации, с пассажирского автотранспорта и железнодорожных составов, следующих транзитом через территорию Украины. Поэтому Министерство иностранных дел Республики рекомендует приднестровцам воздержаться от поездок на Украину без особой надобности до окончательной стабилизации ситуации в сопредельном государстве и восстановления правопорядка.